Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться. И утром расставаюсь улыбнуться, и помахать рукой обернуться, и целый день волнуясь, ждать вестей. Как много тех, с кем можно просто жить. Пить утром кофе, говорить и спорить, с кем можно ездить отдыхать на море, как положено, и в радости, и в горе быть рядом, но при этом не любить. Как мало тех, с кем хочется мечтать, смотреть, как облака роятся в небе, писать слова любви на первом снеге и думать лишь об этом человеке, и счастья большего не знать и не желать. Как мало тех, с кем можно помолчать, кто понимает с полуслова, с полувзгляда, кому не жалко год за годом отдавать, и за кого ты сможешь, как награду, любую боль, любую казнь принять. Вот так и бьется эта канитель. Легко встречаются, без боли расстаются. Все потому, что много тех, с кем можно лечь в постель.